средний пестрый дятел. Чуть мельче большого пестрого дятла, отличается высокой подвижностью. От большого пестрого и сирийского дятлов отличаются красным теменем, отделенностью усов от зашейка, темными пестринами на боках тела. Населяет главным образом старовозрастные широколиственные леса с доминированием дуба. Дупла устраивает в стволах и толстых сучьях сухостойных или усыхающих деревьев, преимущественно в осине, дубе и ольхе. В теплое время года питается открыто живущими насекомыми, которых собирает с поверхности листьев и стволов. В остальное время года выискивает насекомых в грубых складках коры. Весной охотно пьет сок клена и березы из пробитых в коре отверстий.